Следующий продукт – легендарный бальзам корень широкого спектра действия. При повышенной температуре наносить на лимфатические узлы, паховая область, под мышками, под колени, а также мазать обильно плечи, спинку, на лоб марлю, смочить водой и нанести корень, только не укутывать. При насморке делать ванночки с корнем. В таз налить горячую воду, добавить 1 колпачок корня и пропарить ножки минут 5-7. Далее вытереть ножки насухо, нанести на них корень и надеть носочки. Делать турунды с корнем, скрутить ватный диск, намочить корнем и по очереди в каждую ноздрю. Снимает отек. Очень важно при насморке не использовать сосудосужающие капли, а наоборот, необходимо, чтобы вся слизь вышла и не пошла в головной мозг. После процедуры ребенок чихает и обильно вытекают сопли. Также корень используется при ушибах, растяжениях, вывихах,